Ребят, всем привет еще раз. Видите, мы так часто видимся, потому что это Subaru, поэтому тут можно видеться, наверное, каждый день. Пока что я не смог довести машинку до идеала, чтобы все меня устраивало здесь. Вот. Вчера заменил насос ГУРа, потому что у меня была такая штука, что закусывала руль. Мы сначала поменяли жидкость, не помогло. Потом я контрактный ГУР купил. Поставили. Ситуация не изменилась. Закусывание продолжает существовать. Сейчас я покажу, как это происходит. Вот с утра машину сейчас завел. 5 градусов на улице. Градусник показывает на панели. Вот давайте посмотрим. Вот видите, да, как рука у меня начинает. Вот такая ситуация получается. Что с этим делать? Крестовину менять, либо сбрызгивать ее? Пока что не знаю. Либо в рейку лезть, клапана перепускные менять. Наверное, следующий этап. Сегодня попробую ВДшкой побрызгать на крестовинку под капотом. Если не поможет, тогда уже надо будет лезть в рейку. Причем закусывание — это когда стоишь под нагрузкой, машина когда не едет, либо медленно катишься. Когда уже машина на ходу, его уже не чувствуется, нагрузка маленькая. Наверное, можно сделать вывод все-таки, что это в перепускных клапанах проблема. Потому что если бы крестовина, она, скорее всего, всегда бы закусывала. Но, тем не менее, все-таки баллончик ВДшки стоит там рублей 100, наверное. Стоит, наверное, с этого начать и посмотреть. Но я в это, конечно, не верю. Но попробовать должен, чтобы убедиться, что это дело не в этом. Вот, замена ГУРа обошлась 1500 рублей. Сам ГУР 3900 контрактный. Но получается, как выяснилось, мой ГУР тоже был рабочий. Ну, его либо сейчас продать можно будет, либо оставить себе на прозапас, как бы. Пока что еще не решил, что с этим делать. Хочу сказать, кстати, уже проехал 1000 километров после прошивки. Машина прям по-другому едет. Мне прям нравится. Вот сейчас я точно скажу, что не жалею, что 9500 рублей отдал за эту всю прошивку. Классно. Поэтому, кто сомневается, делать или не делать, посмотрите на меня и принимайте решение. А сейчас я погнал машину на тонировочку. Прошло уже 10 дней, как я забрал сигнализацию. Будем делать тонировку сегодня. Ребят, звонит мне сейчас, значит, человек, который делает тонировку. Говорит, я не смогу тебе машину сейчас отдать. Фен сломался, которым тонировку делает. Что за фигня такая происходит? Почему, блин, на мне все ломается, все заканчивается? Может быть, тачка уже не хочет, чтобы в нее денежки вкладывали, а? У меня что-то такие подозрения. Ребят, вот я забрал машину с тонировочки. Посмотрите, сейчас вот в шары не будет долбить. Он отличается. Как на 5 закатал самую. Сейчас вот люди сзади будут ехать с дальним светом. А мне пофигу будет. Пофиг, светите вообще. Без разницы. Хоть дальний включайте ее. Вон, смотрите, симпатичнее стало. Темная, ни хрена не видать. Что там? Нет, он просвечивает. Но это камера видит, а глазом я не вижу. Вот я заклеил
ручку эту и с той стороны, на всякий случай, чтобы кто-то, либо я сам, не открыл дверь. Сутки надо, чтобы просохли стекла с пленкой. Лайфхак. Ребята, сейчас я хочу, чтобы послушали звуки. Прошла неделя, как мне сделали диагностику на Субарику по подвеске, по суппортам, по рейке. Сегодня, значит, забрал ее, сейчас сижу, грею машину. Сейчас поедем тестировать. Что сделали? Обжали наконечники, рулевые тяги, перебрали суппорта, поставили резиночки с проточкой, диски проточили, передние, было биение. Сейчас будем пробовать, потом покажу все, как все получилось. Остались ли эти бряканья, значит, с подвески. Я уже успел покататься вот на той неделе, ой, какой на той? Снег выпал, получается, дня 3 назад. Я уже маленько в сугробы решил машинку загнать свою. Первый снежок выпал. Ну что, я расчистил маленько поляну. Трактор не надо теперь вызывать. Подрифтил там чуть-чуть. Маленько не хватает мощности, кстати, вот. Все-таки двушка. Ну, я еще, кстати, на дэшке включил ее, когда пятаки крутил. Если на двушечку поставить, может быть, похулиганить получше бы получилось все. Вот. Так что ладно, сейчас попозже проедусь, расскажу, как что изменилось в машинке. Ну еще, кстати, пыльники посмотрели в рулевой рейке. Пыльники нормальные оказались, целые. Набили смазки, чтобы вал очень был сухой был. Сказали, возможно, из-за этого закусывания может быть. Поэтому смазали вал. Сухари, сказали, нормальные на рейке. Вот. Поэтому, ну, давайте погнали смотреть, что там получится. Диски, кстати, сказали, надо обкатать маленечко. Они сейчас вот матовые. Вот, матовые. Сказали, до глянца надо обкатывать их некоторое время, притереть. Сейчас будем разрабатывать смазку по валу, туда-сюда. Ну, кстати, на снегу неплохо, я скажу, крутится. На асфальте, может быть, были бы вот эти затыки. Но сейчас, кстати, нет ничего. Если это будет и дальше так продолжаться отлично, то это просто отлично. Маленькая победа. Ребят, слушайте, но мне нравится, что сделали, блин, с машиной. Я еду, слышу только в багажнике, он пылесос этот бремчит. А спереди вообще все ушло. Как же долго мне искали эту проблему. Сейчас в передке вообще просто все идеально. Едешь, машинка сбитая. Блин, круто вообще. Цена вопроса 3500 рублей. Я в шоке, короче, вообще. Ну, это здорово. Мы победили бряканье. Сейчас пылесос еще выгружу. Тогда вообще бренчать ничего не будет, ни спереди, ни сзади. Шумку еще сделаю попозже. Не знаю, правда, когда. Ой, и тишина будет. Мне бы получить тишину, как в Камри, и мне уже будет достаточно для универсала повышенной проходимости. Это будет огонь, конечно. Так что вот заработаем денег, поедем на шумоизоляцию. А на следующей неделе, может быть, еще стартер, кстати, отдам сделать. Пускай ревизию проведут стартера. Потом вам покажу, расскажу, сколько обойдется, что поменяли, в чем там проблема была.